Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Нина Александровна, фамилия моя Грибкова. Я врач-терапевт, запрещающий принимать медикаменты. Масло кедровое с 10% живицей. Мы его принимаем вовнутрь по 1 чайной ложке 3 раза в день. Взрослым и по пол чайной ложки деточкам. Если у кого-то простуды, частые явления, кашель, грипп, всевозможные ОРЗ, ОРВИ, даже если у человека уже бронхиты такие, что и бронхолегочная так посажена, что у него уже палочки Коха обнаружили, или же туберкулез, пожалуйста, принимайте это масло. Оно растворяет. Приехал ко мне человек, который сказал: у меня беда, обнаружили палочки Коха, начинает работать, чистит кишечник, принимает масла, принимает это масло и идет на обследование, там все чисто. Таких примеров тоже очень много. У человека частые простудные заболевания, и кашель, и грипп, и температура начинает принимать, и можно также втирать деточкам в грудную клеточку, просто этим, значит, 10% живица втирается деточкам, а 20% это взрослым. И это только наружное применение. Это если можно вовнутрь принимать, и даже нужно, а это только наружно. И также примеры. Кашлял ребенок очень сильно, говорили коклюш, просто втирали на влажную кожу. Всегда говорю, масло нужно втирать только на влажную кожу. Брали, ставили такой эксперимент, брали кусочек значит, кожи и опускали в масло. Как была кожа сухая, вытащили через 20 минут, бесполезно, ничего не впитала кожа. Как только кожу опустили в воду, увлажнили и тут же опустили в масло, все масло кожа впитала в себя. Вот так работает наша кожа. Также мы берем просто тепленькой водичкой, ладошечку смочили, натерли то или иное место, которое нам необходимо, и масло кедра нанесли. Кожа становится упругая, эластичная, молодая. На тело, на кожу лица, на руки мы наносим это масло. Примеров много, и мы сами, всей семьей, а семья у нас 11 человек, пользуемся им уже много-много лет. Если вдруг у женщин женские заболевания какие-то, то утром и вечером подмывается и на половые органы наносится. У мужчин простатит, аденома предстательной железы, снижение половых функций, точно так же утром и вечером подмывается и наносится 20% живица на половые органы. И это реально поправить свое здоровье. Я желаю вам всем крепкого здоровья.